живем на улице имени Героя Ободовского. Наш квартал между Рубино и Пушкино. Мы ученики школы номер 36 имени Героя Советского Союза Ободовского. Хотим поздравить ветеранов с наступающим праздником, с Днем Великой Победы, с юбилейной датой. Говорим спасибо за мирное небо над головой и за то, что подарили нам будущее. Поздравляем наших прабабушек и прадедушек. Они пережили нелегкое детство в то страшное время. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Над ширью пашен и полей, и у берез, и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны, хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны. Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно ночью спать могли. Спросите тех, кто воевал, кто нас на Эльбе обнимал. Мы этой памяти верны. Хотят ли русские? Хотят ли русские? Хотят ли русские войны? Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно видеть сны могли. Под шелест листьев и афиш. Ты спишь, Нью-Йорк? Ты спишь, Париж? Пусть вам ответят ваши сны. Хотят ли русские? Хотят ли русские? Хотят ли русские войны? Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю горькую свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны. Хотят ли русские? Хотят ли русские? Хотят ли русские войны? Поймет и догер, и рыбак, поймет рабочий, батрак, поймет народ любой страны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Война – это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Как надоели войны. Вас призываю, нам всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем нам сияет, а войн никогда и нигде не бывает.